Время от времени с тополя, неправильно, время от времени падали с тополя тяжелые цветы. Прогулка на Джангарские пруды 12 июня 2009 года. Ну, в начале импровизация на фортепиано. Растерзанная книга лежит, мужская маска. Такие книги делаю сейчас, как солнце светит ласково. И книги плохо пишут, и брошируют лишь для чтения на час. На Джангарский пруд все же дождусь, все-таки. Вышел раньше на полчаса, поскучаю слегка, ну и пусть. Зато лилии посмотрю, и они мне в глаза. Видимо, и они мне посмотрят в глаза. Надо же, как к рифмам пристрастился. Но в конце дам верлибры, пока окончательно не опустился. Не люблю это бренчание рифм, да и казалось некогда, когда гуляю, но откуда ни возьмись, идут и идут. Откуда? Не знаю. Значит, в них привлекательность есть, а ведь главный аппетит, чтобы вкусно поесть. И все-таки напоследок закушу свободным стихом. Но где же мой автобус бестолковый? 93-й на речку меня приглашал, но я сдержанно промолчал. А вот и мой 96-й, ой, 956-й, вовсе не сволочной, а милый и дорогой. Жарище неимоверное, что я люблю, морщится старик у окна. Солнце на следующей остановке влезло повсюду. Ну вот еще пара остановок, а может одна, и вдоль озера, вдоль пруда. Вдыхаю, на месте усидеть трудно. Пока шел, пух поймал, как муху изловил, и пожалел, целое дерево загубил. Ну вот, наконец, по асфальтовой тропе иду по лесу. Мелькнули эпизоды, но не те. С парнями пьяным думали бабки у него поискать, фу, как неинтересно. Пощупал рукой воду и снова одел часы. Зачем мне такое купание? Но снял рубашку, обнажил свои телесные красы и отправился вдоль берега в воздушное плавание. С высокого берега взгляд мячиком скакал по волнам, а они нашептывали воз. Они нашептали воз и маленькую телегу. Ах, как хорошо, мол,
посередине озера нам. А вокруг гуляли по зеленой поляне клены, березы и ели. Некоторые парами, некоторые раскачивались, как пьяные, а под ними люди изредка сидели. А вот и дерево сухое, что мне моих родителей напоминает. Прозрачное, прозрачное такое, и почему-то среди веток мои мысли застывают. Отражение птиц низко скользит над водой, но волны не задевает. Красиво, как будто снится. А вот на мосту бумажную летучую мышь пускает прямо почти надо мной. Лилии все посрывали. Ничего, новые в воде отрастут. Вон где лилий много, где чайки круги вращали. Я засмотрелся на пруд. Еле оторвался от маленького мостика. Так и хотел все стоять у перил. Кстати, понял, что уток увидеть хочется, но их нет. Как будто сожрал крокодил. Сделал петлю, снова по первому мостику прошелся. Какая гладь! Как на нее смотреть люблю. Правда, конечно, походить по ней хочется. Жабы хохотали саркастично, неторопливо. Подслушивали мысли. Очень мило. Дальше пошел по берегу и глазами погладил, оставляя шлепая милые следы, но бережно, чтобы гладь не сгадить. Обратная дорожка по другому краю. Наверное, мне встретиться все-таки в раю. Ничего прекраснее я не знаю. Слева озеро, а справа густые травы, зеленые песни поют. Иду тихо, не торопясь, глазами как ложками все прихлебываю. Как прекрасно мироздание, как сильна его власть, так убаюкать все страсти, чтоб все время идти среди трав, все время о рае вздыхать. Это кашка белая и малиновый клевер, что справа, это слева. Зеркальный гладь. Могу вполне обойтись без этого трехпалубного ресторана, мимо которого курсирует вполне итальянская гондола. Потому что готовят невкусно там, как ни странно. Ну и разве в ад поместить и поглядывать из решетчатого чистокола? Боже! Наконец-то утка с утятами проплыла, спрятала их в траве и посматривает, как дела. Солнце с краю, смутное небо поголубело, воздух теплой рубашкой меня обнимает, все же майку надел, и ветер очеребит, то и дело. Иду к остановке. Солнце подглядывает заботливо. Да нет, не забыл Верлибр написать. Усталый ходил вдоль остановки под тяжестью виденных впечатлений. Но этого мало показалось в природе. Время от времени падали с тополя тяжелые цветы. В арку входя, понял, что послеобеденный сон ко мне подступает, который днем прозевал.